Всем доброго вечера. Доброго вечера. И ты кто в своем домике спать пошел? Не в своем, правда? Ну, заняла домик, да? Ой, ты маленькая зверушка. Все, говорит, мое это добро. А тут кто сразу же целоваться пришел? Шейхунь маленький целоваться пришел. Всем спокойной ночи сказать, да? А что, ты будешь спать рядышком с Фионкой, да? Она тебя в домик не пускает. Так ты тут рядышком, да? На лежаночке будешь охранять свою подружаечку, да? Свою любимую подружайку охранять он лег. Ну, а это в доме. Единоличница такая. А тут кто красивый? Кто тут еще красивый такой? Такой белый и красивый. Ой, тоже сонное. Сонное дитё такое. Такое сонное. А что, к нам больше никто не придет спокойной ноченьки желать? Все спят. Вы представляете? Все спят. Мы тогда сами к ним подойдем, да? Нет, как на кровать я ложусь, они сразу же прибегают. Потихоньку, полегоньку все бегут. Что ты слопай? Расскажи, что ты слопай. На ночь глядя, мордулька сонная, что-то слопал. Какой-то запас, наверное, Фионкин нашел. Она же у нас любит запасы делать. Да, шейх? Ой, ты маленький зверь. Так. А кто это у нас тут лопает на ночь глядя? Девочка Донечка. Ой. А тут что за сонная девчонка спит? Маленькая сонная девочка. Тоже всем желает спокойной, спокойной ночи. Да? Ой, милота тут. Ой, козюлька. Бусюсик. Бусюсик. Бусик вам хвостиком передает спокойной ночи. Хвостиком, да, передает он. Сейчас малыши на тебя нападут. Вот она, подошел уже. Говорит, Буська, я тебя на ночь поцелую, хоть ты не хочешь. Так. Ну, а где мои три преданные девчонки? Вот. Одна у меня звездуля такая. Звездуля такая. Большая звездная девчонка. А? Самая гигантская. Тихо вам желает спокойной ночи. И Вегусик. Красивый мордусик. Вам тоже желает спокойной, спокойной ноченьки. Всем приятных снов. И до завтра, наши дорогие.